Сегодня будем настраивать новое оборудование GatuBQT Wi-Fi station. Вот так вот оно выглядит. На сайте ASP24.com.ua можно посмотреть описание. Приступаем к настройкам. Вставляем диск с драйверами, жмем Setup и ждем пока появится окно установки. Окно появилось, жмем Next, соглашаемся с лицензией, выбираем установку драйвера и утилиты, жмем Next. Далее указываем путь, куда будут установлены драйвера. Тоже жмем Next, Next. Здесь нам предлагают второй вариант. Согласимся. Что-то тут натекнулось. Жмем, ждем окончания установки. установка завершена, появляется утилита настройки, жмем скан. Если в скан-листе не появилось никаких беспроводных точек доступа, тогда зайдем в конфигурацию и выберем нужное устройство, которое будет работать. Опять вернемся в скан, и вот мы видим, что есть одна беспроводная точка. Выбираем ее, жмем Connect. Появится окно дополнительных настроек. Здесь можно ввести шифрование, если оно необходимо. Если нет, жмем OK. Дождемся Connect с точкой доступа. Вот он произошел, качество сигнала хорошее, ну, неплохая скорость передачи данных.